У меня есть вот такие вот конфеты шоколадные. Открыла я вот такой вот конфету. Что я здесь вижу? Здесь внутри вот такая вот наклеечка. Сейчас я распакую, покажу. Сейчас, подождите 2 минуты. Кстати, конфеты очень вкусные. Вот как-то вот так. Сейчас мы вместе пойдем и помоем это. Идем. Так, сейчас мы помоем это. Камера. Здесь наклейка какая-то есть. Или что это, я не знаю. Это наклейка. Такая наклейка. Сейчас я вам покажу. Вот такая. Если вы узнаете, с какой это серии, ставьте лайк. Всем пока.